Віра Запорожець, це журналістка з Одеси. власне, Віра, ми запитаємо, яка ситуація зараз в місті. Віра, і ці всі теракти, які були в Одесі останні кілька тижнів. Як ти, як журналіст, кваліфікуєш їх? Як ти пояснюєш те, що відбувається, і наскільки місто власне захищене від наступних можливих таких от диверсій? Розкажи, будь ласка, нам якщо чуєш нас? Добрый день, Настя. Хочу начать с того, что 25 декабря у нас из детского СИЗО были отпущены около 20 человек, которые подозревали в совершении в террористических актов 109-111 статья Уголовного кодекса. И то есть все сепаратисты, которые были задержаны со 2 мая, в основном это люди, которые дела которых не были переданы в суд, э, но среди них есть один человек, собственно, единственный, кого э, задержали э, из организаторов гони э, 2 -го мая. Это Сергей Долженков, подвижный капитан Капао. Э, кроме того, там был э, исполнитель теракта на блокпосту в Одессе, когда э, не готова вспомнить потому но чтобы вы понимали, сегодня было опубликовано все теракта, который произошел в прошлую среду, когда подрывали железнодорожное полотно. Исполнители теракта говорят, что они вели, таким образом демонстрируют наличие партизанского движения в Одессе и объектом нападения был якобы воинский труп. На самом деле это были 52 вагона МСА, которые направлялись в городе Белгородецовск и Тестовый. Чтобы вы понимали, для чего эти видео выкладываются, потому что тот самый анонсин, которого отпустили 25 декабря в задержанном на, на блокпосту, у него была такая переписка с так называемыми лидерами в действия, братьями Беличенко где они указывали, что мол, вот мы совершили этот теракт. И в подтверждение продемонстрировали это видео. Uh -huh. Для чего я это говорю? Чтобы вы понимали, что эти люди между собой не имеют согласия. И я подозреваю, что эти видео нужны для того, чтобы просто с этими людьми рассчитались. Потому что в этой же приписке указано, которую взяла СБУ, указано, что еще несколько людей берут на себя ответственность за эти страхи. То есть мало того, что желающих эти вещи делать много, они еще и между собой соревнуются здесь за лидерство. Віро, скажи, будь ласка, у нас в студії тут радник голови служби безпеки України Маркіян Лубківський, і він каже, що ці люди будуть ще спіймані. Як ти вважаєш, наскільки важко от цю групу взагалі пов'язати, можна так сказати, ну затримати? Так і наскільки на твою думку ефективно діють спецслужби в місті Одесі, і що попередити ці теракти, і щоб все таки винних затримати? Ну, смотрите, группы, которые совершали эти теракты, однозначно разные. Достаточно проанализировать, у нас была задержана группа, слава богу, до того, как совершили теракты, они назвали себя армией освобождения Одессы, если не ошибаюсь. Среди них был даже сотрудник одного из райделов Одессы. Когда в Одессе планировался так называемый русский марш, я сама лично подробно рассказывал об участниках этого события. Человек, которому было поручено создать картинку для российского телевидения, что вот здесь состоялся российский марш, оказался наркодилером, который живет на Молдаванке в сердце детства. Его роль заключалась в том, что он раздал, простите, наркоманам розы, которые должны были эти розы э, принести к памятнику Екатерине. Э, у нас все в этот момент очень оперативно сработали, в том числе и журналисты. Вы можете посмотреть для этих людей, которые должны были эти картинку создавать. Поэтому эта работа идет по разным направлениям. В принципе, в этом нечто это очень типично для СССР. Но понятное дело, что это все люди с низкой моралью, легко, ну, те же сотрудники милиции, то есть наемники, которым ничего не стоит делать подобные вещи за деньги. Что касается работы ИСБУ, она, на мой взгляд, гораздо лучше, чем мы могли ожидать потому что по количеству диверсионных групп, задержанных по взрывчатке до состояния каких-то терактов, говорит о том, что могло произойти много страшных вещей, и, собственно, из нас от этого спасло. Но, тем не менее, эти вещи продолжают происходить, и нас предупреждают о том, что 1 декабря, в 1 января є соберем в Одесі? Мені сотрудники е, з був е, по секрету не виходити на масові мероприятия, Ну чому цих ставчені нет публічно для того, щоб безпечити літа, я не понимаю. І Ми говоримо ви час про це. Зараз Маркіян буде мати змогу відповісти на оце на, на ваше оце запитання. Можна сказати, Закид, е, Віро. А наскільки от влада Одеси? Так само, голова Одеської облдержадміністрації сприяє тому, щоб в місті було все спокійно. Ми знаємо, наприклад, що самооборона Одеси планує посилити патрулювання вулиць після того, що сталося, і в нас готують навіть репортаж про це. Але тим не менше, наскільки влада місцева допомагає ситуації стабілізуватися, чи навпаки, якісь є свої групи інтересів і люди, які зацікавлені в тому, щоб було не В совсем стабильном месте. Ну, это просто абсолютно правильно говоришь, помимо самообороны, самообороны, правый сектор и свет, и, значит, еще рада в романской они э, проводят очень много работы по отлову всех этих э, товарищей. А что касается губернатора, у него очень странная позиция, когда происходят массовые митинги, есть угроза, что будет столкновение опять двух противоборствующих сторон, э, Применяется старый метод уже на протяжении нескольких месяцев, когда ну, так называемое ложное элиминирование, Когда якобы как элиминирована просто площадь, и на нее никто не может находиться. Глава администрации Палец абсолютно не озвучивает ни последних репераций. Мы не помним, чтобы он комментировал произошедшее, чтобы что-то обещал. Как-то... Конкретно так, як от бізопасу спорадя, а мерявочонки до себе так бути його? Вір, останнє питання до тебе. Взагалі перепрошуємо за звук. Віра, якщо чуєш, то останнє питання таке: наскільки взагалі в місті ти відчуваєш, що оці от якісь існують панічні настрої? Чи люди в принципі нормально все сприймають, все спокійно, ніхто не панікує? От ти як журналістка, як можеш оцінити ситуацію? Ну, я вам хочу сказать, что несколько дней назад у нас произошла так называемая зимняя гроза, это очень редкое природное явление, и все слышали вспышку и слышали звук через несколько секунд. И не могу назвать это паникой, но людям очень тяжело находиться в догадках, когда никто ничего не объясняет, и мне пришлось обзванивать лицу, узнавать, поступали ли в дежурные части сообщения. И только благодаря обычным жителям, которые удалось снять это природное явление, мы установили, что это не терраса. И вот это вот отсутствие заботы о нас, оно предполагает... уже в с тем, что мы сами представлены, не могу сказать, что есть особая какая-то паника, то есть мы просто смирились с тем, что мы являемся объектом э, лазивер, и что э, это не последний возможный теракт. Я бы сказала, что люди ведут себя очень действительно и осознанно. Я не могу сказать, что в городе есть какая-то история. Добрый, дуже дякую. Вера